Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой. Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум?
Живо открывай дверь! Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Ага! Где ты, черт возьми?